Вот капец, друзья. У нас здесь ветра сильные. Крышу снесло. Вот мои антенны стоят. Как стояли, так стоят. Они три красавицы. Ну, четвертая маленькая черная. И он там дальше едет. Такой ветер, ураган был у нас в городе. Капец, всю крышу снесло. Антенны выдержали. Я рад за себя, что они такие работы. Классно прикрепил, что никакого урагана не страшно. Такие дела. Здесь только повырывало. Дезики, мезики. Сейчас установлю, подключу. И все будет показывать. Ага. А трудяги трудятся. Заново перебивают балки. Кроют крышу. Надеюсь, в этот раз нормально все будет, конкретно. Ага. Ну, время покажет. До следующего урагана. Все, пока.